вами Слом 12, и сегодня я буду вам рассказывать, как правильно сделать костер. Первый способ будет, как я всегда разжигаю костер, а второй будет, примитивно. А мы начинаем. Мы сейчас начнем, собирать палки для нашего костра. Начинаем моим способом. У меня тут есть помощники, вот они. Вот. И теперь мы идем собирать дрова от первого лица. Это не от первого лица. Нормально. Идемте. С самого начала нужно собирать самые тонкие палочки. Они находятся вон там. Тут их, к сожалению, нету. Вот есть. Берем. И вот это вот тоже берем. И кору тоже берем. Кора пригодится нам потом. А сейчас собираем только донышки. Блин, ветер мешает съемке. Придется зайти внутрь. Так, осталось собрать только большие палочки. Чуть побольше. Опять этот ветер, бесит. Вот, мы собрали. И самый главный ингредиент... не могу проговорить это слово. Самый главный рецепт – это пакет. Да, пакет. Если вы хотите разжечь костер быстро, нам нужен пакет или какой-то носок. Вот тут носок валяется. Не хочу его руками брать. Возьмем как-то вот так вот. Вот. Можно и взять пакет. Пакет будет гореть получше. Вот, все, идем сюда. Все, ставим сверху палочку. Так, берем отсюда самые тонкие, чтобы загорелись быстро. Так, вот эти вот ломаем, длинные, и ставим сверху. Вот, ставим сверху и берем спички. Они у меня есть. Так. Так, этот способ самый лучший, потому что он загорается очень быстро. Так, осталось собрать только вот такие вот дровишки, чуть потоньше, потолще. И вот так вот их разломать. И ставим вот сюда вот. Скоро огонь доберется. И костер разгорится. Сейчас мы поставим на паузу, потому что это очень долгий процесс. Все, встретимся, когда костер разгорится нормально. Вот уже костер разгорелся чуть-чуть. Нормально.
Так, осталось добавить еще дровишек. Вот так вот работает мой способ. Я потратил всего лишь одну спичечку на разжигание костра. Мы сейчас вам покажем еще один способ, который работает с пакетами. Ну вот мы взяли пакеты. Мы сейчас вам покажем способ с пакетами. А этот пусть горит пока. Привет, и сейчас я буду делать способ с пакетами. Я буду делать рядом с этим костром. Вот, мы берем вот такие вот маленькие дровишки, которые мы уже собрали. Вот так вот берем. Так, и сразу говорю, это все мои способы, они очень опасные, потому что пакет, когда пакет плавится, им можно обжечься, потому что он может капнуть на руку, если его держать в руках. Так, а сюда надо подкинуть дровишко еще. Вот. Ставим дровишки. Ну вот, разгорелось. Так, теперь все пакеты собираем в кучку. Вот так вот. И вот сюда вот сверху ставим дрова. Поставили. И вот так вот берем чуть-чуть толстые. Так, мне тут дружбан принес еще дрова. Так, ставь, молодец. Ставим сверху. Сюда вот. Если у вас есть угли, то можно разжечь костер. Спички больше не нужны, если у вас есть угли. Вот и все, разожгли костер. Осталось разжечь только здесь. Так, берем спички. Так, берем одну спичечку. Можно я разожгу отсюда спичку? Так, все, спичка загорелась. Вот костер разжигается. Вот, как вы видите. Мы поставим на паузу, чтобы, он уже разгорелся. Вот, он почти уже разгорается. А вот этот вот костер уже сильно разгорелся. Вот эти вот два способа, это мои, которые я сам, придумал. Может, раньше меня другие придумывали. Мы сейчас, сделаем примитивный способ, который делают все. Например, вы находитесь в лесу, да? У вас есть, наверное, есть носки, у вас должны быть носки, и вам жалко их сжечь. И вы берете вот такую вот кору. Видите? Вот, это надо делать в лесу, потому что в лесу вы не найдете одежду и пакеты. Смотря какой лес, грязный или чистый. Так, подходите сюда и вот так вот ставим дрова. Вот, а этот костер уже разгорается. Вот. Подходим сюда. Так, сейчас я. Так, сейчас.
Вот так вот, блин. Этот способ будет посложнее. Так. Сейчас. Вот. Зажгли. Теперь вот так вот поджигаем. Вот сюда вот понадобится много способов. Ну, много спичек, то есть. Так, этот способ самый плохой, как, ну, мне кажется, что самый плохой. Он вообще не рабочий. Бесит уже. Ничего не получается, капец. Так, короче, этот способ не рабочий. Никогда не пользуйтесь таким способом. Если у вас, конечно, есть огниво. Так, я вам покажу еще один способ. Этот вообще не рабочий. О, говно. Так, я вам покажу получше способ. Ну, этот способ мне говорили друзья, что этот хороший, типа, но нет, это он плохой. Так, мы подходим к сену. Берем сено. Нам пригодится чуть-чуть. Вот надо и идем вот к костру нашему. Ну, по недоделанному. Вот так вот ставим. А сверху палочки. Вот. Так. Так. О. Вон там мои пацаны развлекаются. Огромный костер сделали. Вот, и этот уже разгорается. Видите? Это самые лучшие способы, которые я в этом видео показал. Так, эти тоже горят, но они сено подкинули, из-за этого он перестал хорошо гореть. А вот этот разгорается. Вот. Так, итак мы сделали 3 костра. Так, мы сейчас пойдем положим дровишки, а то костер потухает. Можно оставить дрова как звездочка еще. Вот все эти 3 костра. Так, мы сейчас сделаем супер огонь. Так. Опа. Ну, сейчас мы сделаем супер костер. Мы бросим, короче, шифер, будет сейчас взрыв. А сейчас осталось только взять эти вот палочки. Вот так вот. И найти шифер. Мы найдем шифер и будет экшен, взрыв. Так.
это опасно, не повторяйте, хорошо? Ну, я уже это много раз делал, поэтому мне можно, ну, как говоря, я уже чуть-чуть профессионалом стал в этом деле. Почти профессионалом. Нужно сейчас сделать большой костер для того, чтобы это сделать. Вот. Так, сейчас, стойте. Так, вот мы уже хорошо разожгли костер. Эти уже тухнут, ну вот этот горит еще. Ну этот пусть тухнет уже. Нам сейчас нужно сделать огромный костер, чтобы туда бросить шифер, а потом шифер взорвется. Ладно, я включусь, когда мы уже все доделаем. Когда будет большой костер и когда я добуду шифер. Ладно, встретимся уже, когда все будет готово.